Ребят, всем привет! С вами Ярославна Громакина, наши дети. Сегодня я покажу вам, как можно убрать лайк своей записи ВКонтакте. Итак, вот у вас, например, есть какая-то запись ВКонтакте, и вы хотите убрать с нее чей-то лайк. Для чего вам это нужно? Ну, не знаю, например, у вас ревнивый парень, который мониторит, кто вас пролайкал. Или, например, у вас очень много ботов, которые пролайкали ваш пост, вам это не нужно, и вы хотите их убрать. Наводите, значит, курсор на все ваши лайки. Вот понравилось, написано стольки-то людям, щелкайте. Понравилось там XXX людям. И выбираете того человека, чей лайк вы хотите удалить. Ну, давайте поищем каких-нибудь заблокированных пользователей, которые поставили лайк. Ну, почти все живые люди. Старая запись. Настоящий. Так, ну, этого могут еще разбанить, я думаю. Ну, вот давайте посмотрим. Обязательно посмотрите, заблокированный это участник или это просто участник, а такая аватарка. Некоторые, кстати, ставят, и я так пару раз чуть ли не удалила тех, кто нормальный, живой, активный пользователь. Вот да, к сожалению, нам пришлось заблокировать страницу Юли за нарушение правил сайта. Когда возникает такой значок, большая вероятность, ну, с такой надписью, что человек вообще не разблокирует никогда за нарушение правил сайта, иногда бан бывает пожизненный. Поэтому, в принципе, мы можем этот лайк убрать. Что делаем? Наводим на пользователя, чей лайк мы хотим удалить. И видите, здесь появился такой крестик. Вы пишете «Заблокировать». Все ее отметки нравятся, будут удалены. Продолжить. Все, смотрим. Еще раз. Видите, был 320... Ой. 6 стало 325 вместе с моим. Юлия Журавлёвой, ну, не стало. Можете поверить. Если вам вдруг... Это ваш приятель, и вы не хотите его блокировать, вы просто опять заходите в настройки и вытаскиваете этого чувака из черного списка. Ага, вот. Вот сюда заходите в настройки, господи, черный список. Вот, пожалуйста. Можете ее удалить из списка. И тогда она вернется к вам снова, ваши подписчики, но ее лайк не появится на вашей стене. В принципе, у меня все. С вами была Ярослава Громакина. Пока-пока.